Сейчас вытащу его нахер. Там жопа или лицом? Это же обидно будет. Кажется, жопа была. Так же? Чё? Да уж сам оглушил нахер. Штык, а чё ты его просто не достанешь? Так он пердит там от страха, провоняю весь. Ты чё? Был такой уже. Один раз залез, чуть не сдохнулся. А? Стойте какой, давай еще одну. Держи, Михалыч! О, иди сюда. О, Улин, а ты что? Штык, не трогай его! Больно! О, Штык, побежали отсюда! Стой! Сейчас, стой, рядом, стой! Что ты делаешь? Слушай, перестали кусать, а? Выходи!